Передана со всеми реквизитами документ. Входящая кодограмма номер 165 поступила в 12.30 5 августа 2014 года командиру 40-го батальона территориальной обороны. Боевое распоряжение руководителя сектора Б. Бойове завдання командиру 40 го БТРО. Зранку 7 серпня, силами 40 го БТРО у взаємодії з 3 батальйонно тактичної групою 51-ї окремої механізованої бригади провести рейдові дії в напрямку Старобешева, Новокатеринівка, Іловайськ та до кінця доби провести прочисування і звільнення міста Іловайськ від терористів. Встановити повний контроль над містом та у взаємодії з підрозділами 3-го БТГР 51-ї бригади, зайняти сім взводних опорних пунктів північніше та східніше Іловайська в СМУЗі. І дається координати. Тобто, це входяща кодограма, бойове розпорядження, Таким образом, цей документ повністю опровергає Все заявления начальника генерального штаба, командующего антитеррористической операцией Виктора Муженко, о том, что боевые действия и атака на Иловайск наступление были спланированы исключительно Семеном Семенченко, добровольцами, неуправляемыми, которые сами вдруг пошли в бой и попали там в окружение, а потом просили их освободить. Это реальный боевой документ, который доказывает, что на самом деле приказ штурмовать Иловайск, давал армейское командование. Я уверен, что раз есть распоряжение, утвержденное, утвержденное кривником сектора, наверняка есть и распоряжение командования АТО, и теперь его по этой цепочке можно установить. Таким образом, все заявления военного командования, что они вообще ни при чем не несут никакой ответственности за штурм Иловайска и вообще даже не хотели туда идти, это абсолютно четко конкретными документами опровергается. Я думаю, что для расследования это будет еще одна из деталей. Это не единственный документ, который позволяет установить, кто принимал решение, кто отдавал. Значительный объем документальной базы, о котором я не могу говорить, будучи участником группы судебной экспертизы по событиям в Лавайске. А значительная часть обработана следствием, большое количество документов высшего командования, командования антитеррористической операции на территории Донецкой и Луганской области. А всем этим материалам дана экспертная оценка, и я надеюсь, что будет дана оценка в суде. На данный момент мы видим еще одно доказательство, еще одно свидетельство, вот, конкретное распоряжение, что на самом деле Иловайская операция ставилась верховным командованием, военным командованием. И задача изначально ставилась вообще не добровольческим частям, а ставилась армейским частям. И только после того, как армия не смогла а, выполнить эту задачу, ввиду сильного сопротивления противника и того, что штурмовать город послали батальон территориальной обороны, не имеющие подготовки, слаженности, а, вот, в общем-то, ничего, кроме патриотизма, стрелкового оружия и нескольких БРДМов. Я думаю, что и после этого уже, после того, когда они заняли блокпосты, но не смогли взять Иловайск, после этого уже было распоряжение командующего АТО от 11 августа, где он приказывал силам Нацгвардии МВД в зоне АТО в конкретной численности выполнить задачу и зачистить Иловайск. Поэтому в свете мощной пиар-компании начальника генштаба о том, что он вообще ни при чем и никак не отвечает за действия войск, которые ему были переданы в подчинение, вот, за тех погибших и пропавших без вести солдат, жизни которых ему доверило государство. Это еще один красноречивый документ. И если все остальные материалы по делу поступали и они являются секретными, они будут секретными до судебного заседания. Это для служебного пользования информация, детализировать которую никто не имеет права. Но я думаю, что эту информацию, если ее открыто передают прессе, то возможно. Не прессе я не, не передаю. Не, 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 я передаю Бутусову, ага. которому батальон верит. Но если мы закроем. Закроем входящие, исходящие. Окей, да. хорошо. Ну, тогда мы после пресс-конференции вот это закроем и у вас будет возможность возможность будет вот, посмотреть вот, вот, вот да, но, но не фиксировать вот, вот так вот самый раз